Ну что ж, вы смотрите э, видеообзор матча Чемпионата Хмельницкого с футбола между командами Буревестник и Радовые Поместья. Ну что ж, хочу сказать, что погода была очень теплая, около 20 градусов тепла. На стадионе зрителей собралось приблизительно более 40 человек. Перед матчем вы видите, что у Буревестника было 0 очков у родовых поместить 3 очка. И вот матч начался. Вот. Естественно, ощущалось, что родовые поместья будут атаковать, но как ни странно, атаковал. Первые атаки понеслись вот у буревестника. Первая такая интересная атака. Подача с углового и игрок имел неплохую возможность. Это не получилось у него обработать. Показывает, что пас был неплохой. И вот очень э, такой нехороший эпизод случился, он где-то приблизительно на 14 минуте. Э, Женя, Евгений Казак, э, капитан команды, ЖДВ поместья, ключевой игрок команды, э, через, пробивал через себя в падении, точнее, выбивал мяч и упал, упал, неожиданно так неудачно упал и поломал руку. Вы смотрите, как он идет, сам в шоке, что рука у него поломанная еще, наверное, не понимает, он еще даже говорил, что вот вернется, хочет вернуться, чтобы ему руки заморозили, но, как говорится, перелом это не подлегает уже Или заморозки и человек отправился в больницу. Ну что ж, желаем ему чем быстрее вылечить руку и вернуться в строй в команду родовые поместья и радовать игрой свою. Вот первая, можно так сказать, неплохая атака у родовых поместьй первом тайме и э, Василий Галюк имел хорошие возможности, но не получилось пробить. Точно. Дальше атаки продолжились. Василий Галюк э, проходит по правому флангу э, и делает подачу. И такой вот парашютом мяч попадает на голову Алексею Пасечнику, который замечательно этот мяч кладет в угол ворот. Еще раз смотрим этот эпизод. Отлично, вот э, до конца прошел Василий Галюк. Подача. И мастер-класс от Алексея Пасечникова для команды И Это его уже, кстати, четвертый мяч. Напоминаю, что в прошлом туре он забил три мяча в команде Красная Звезда. И дальше опять мы смотрим все все такие атаки интересные были именно с правого фланга именно после слаломного такого прохода Василия Галюка его сбивают. Призначается штрафной удар. К мячу подходит Алексей Пасечник. И смотрим, как, в общем, был забит второй мяч. Алексей присмотрелся таким крученным мячом, делает подачу. И то ли игрок буревестника, то ли может игрок Ждовых поместь. Ну, в общем, не, не разобрать, кто именно было ли касание ну запишем на этот гол на авторство алексей пасечник возможно никто и не касался поэтому это будет гол заслуженный закрутил он этот мяч 2 0 и вот смотрим дальше опять идут атаки опять подача от голюка и пасечник очень жестко выпрыгнул на вратаря буревестника вратаря и чуть не нанес ему травму за что и получил алексей пасечник желтую карточку подача в общем э, э, родовой поместья они решили на этом не останавливаться решили дальше идти вперед хотели забить третий мяч и вот они имели возможность забить третий голюка опять сбивают в штрафной но почему-то судья не увидел в этом нарушение правила. Вот э, так мы смотрим, и закончился второй тайм, начался... Ой, закончился первый тайм, начался второй тайм. Что же интересного было во втором тайме? Сразу понеслись родовые поместья, отличнейший шанс, момент у Василия Галюка. Он мог забивать, он мог забегать прямо с мячом в ворота, но пробежал мимо за что и как бы сам схватился за голову. А вот так был забит третий мяч. Подача с правого, э, левого фланга. И Галюк выпрыгнул, чуть не нанеся травму себе и вратарю. Все-таки переправил круглого в ворота. Его поздравляют одноклубники. Нашел он такую вот, можно сказать, шпарейну между вратарем. И, собственно, мяч туда и пролетел. Так, счет стал 3-0. Смотрим продолжение, что было дальше интересного. Дальше Алексей Пасечник выходил. Почти выходил один на один, но ему помешал игрок. Алексей Пасечник забил мяч, но судья увидел, что в этом моменте нарушения со стороны Алексея Пасечника, тянул он за футболку, на что судья ему, в общем, объяснял, почему так гол не засчитан и почему играть так нельзя. Проходили и дальше неплохие атаки у родовых поместьев, вот имел неплохой момент игрок родовых поместьев, но пробил как-то слабо. У Буревестника тоже были атаки интересные, одна из них могла тоже привести э, к интересному развитию но и, игрок э, вратарь как бы по месте выбивал мяч и по инерции просто заехал то ли в голову то ли в плечо игроку э, буревестника э, э, апеллировали значит, э, игроки буревестника но судья не видел в этом эпизоде ничего противозаконного а вот в этом эпизоде был забит четвертый мяч ошиблась оборона буревестника пропустили оставили они одного Пасечника Алексея. И мяч опустился прямо ему на ногу. И он отлично так сходу щекой. вонзил мяч, в ворота. По-моему, мяч еще проскочил между ног у вратаря. В общем, счет так 4-0. И тут уже на последних минутах такой эпизод случился. Рукой сыграл игрок родовых поместь. Там не ожидал, ну так так случилось. Я призначил 11-метровый удар. 11-метровый исполнил Максим Черный. Исполнил достаточно неплохо, мастерски пробил совсем другой угол, нежели куда прыгнул вратарь. Так счет стал 1-4. Собственно, вот на этом как бы и матч закончился. Ну что ж, мы поздравляем команду Родовые вместе с очередными тремя очками. Теперь у нее 6 очков. Это уже лидер первой, первого дивизиона. А Буревестнику желаем набирать в следующем туре свои первые очки. Ну что ж, на этом спасибо. С вами был Владимир Быстрых. До свидания. До новых встреч.